Колеги, ми, колеги. колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної прес-конференції програма оздоровлення української охоронно страхової компанії, держава і бізнес на захисті інтересів споживачів. Нашими спікерами є Денис Ястреб, член національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг, і Сергій Парфенюк, генеральний директор української охоронно страхової компанії. Я запрошую вас до мікрофону. Доброго дня, дякуємо за можливість перед вами виступити. І в першу чергу, зважаючи на тему нашого брифінгу, запуск програми оздоровлення української охорони страхової компанії Спільні дії держави та бізнесу, я хотів би звернутися в першу чергу до споживачів фінансових послуг. Метою цього брифінгу є донесення того, що Довіра, на якій базується ринок фінансових послуг, повинна бути основним принципом, який працює. І зараз ми спільно з українською охоронною страховою компанією розпочинаємо процес оздоровлення. Фінансово, і який має на меті в першу чергу розрахуватись з споживачами, які чекають виплати. Свою роботу Нацконфінпослуг будує на принципах підвищення довіри до ринку. Ми намагаємось будь-які наші дії приводити саме до цього принципу. Ще влітку розпочалась робота над впровадженням нового підходу до оздоровлення компаній. Ми чітко розуміємо, що це може бути одним із інструментів, який дасть поштовх для розвитку ринку. І В січні ми зустрілись з акціонерами української охорони страхової компанії, і в ході зустрічі ми запропонували їм пройти цю процедуру оздоровлення на партнерських. Засадах, якщо можна так сказати, тому що є певна проблематика з законодавчим регулюванням цієї процедури, є певні обмеження для комісії, але компанія погодилась виконувати будь-які в нормальному розумінні цього слова вимоги комісії, і наслідком цього є початок цієї процедури. Скажу коротко про етапи, якими будуть відбуватися. Зараз ми отримали від компанії Лист з проханням здійснити перевірку господарської діяльності. Це необхідно зробити для того, щоб картинка економічна, фінансова і вся проблематика, яка є в компанії, була висвітлена в плані. 23 лютого ми вже є наказ, відповідний, підписаний, виходимо на перевірку. Вже сьогодні, вже навіть вчора, ми вже почали відпрацьовувати питання, які будуть досліджуватись з представниками компанії. Після проведення перевірки, яка буде тривати 10 днів, приблизно 15 березня ми будемо готові прийняти рішення про затвердження плану фінансової, відновлення фінансової стабільності. Цей план передбачає наступні елементи. Це опис ситуації, яка зараз склалась на сьогоднішній день. Це детальний бюджет на час проведення заходів по відновленню фінансової стабільності, і це перелік осіб, яким повинно бути виплачено страхове відшкодування по заборгованості, яка існує на сьогоднішній день, і яка буде виникати в період цього плану. Ми зараз вже маємо чітке розуміння, яким чином до цього плану будуть потрапляти прізвища осіб, які будуть скаржитись до комісії, в яких буде виникати проблеми зі страховою компанією. І на меті маємо спрощення на час проведення цих заходів спілкування з комісією і захисту прав споживачів фінансових послуг. Плануємо, що в вересні місяці ми завершимо процедуру оздоровлення, і компанія буде працювати в звичайному режимі. Для того, щоб цей процес був більш прозорим, більш зрозумілим, на щомісячній основі ми будемо доповідати про результати здійснених заходів. На, я так думаю, що це буде на сайті комісії, це буде в Фейсбуці, буде вільне для обговорення це питання. За необхідності будемо збиратися і повідомляти, можливо, навіть в такому форматі. Хотів би ще сказати, чому я впевнений, що у нас відбудеться все правильно і ми зможемо подолати кризу в цій компанії. Єдиною навіть, можливо, самою головною, єдиною запорукою успіху є плідна співпраця між акціонерами, менеджментом компанії та комісією, тому що оздоровлення без бажання акціонера, без бажання менеджменту неможливо. Ми вже маємо такі приклади. На сьогоднішній день ми впевнені в тому, що менеджмент готовий пройти цю процедуру. Ми впевнені в тому, що акціонери зацікавлені і мають на меті. Сприяти будь-яким чином для реалізації цього, цього продукту хотів сказати вибачте, для реалізації цієї процедури. Тому я вважаю і глибоко переконаний, що у нас в вересні відбудеться цей брифінг, на якому ми скажемо, у нас все в порядку. Дякую. Добрий день, уважаемые дами і господа. Хотів би почати з того, що. в марте прошлого года, когда я возглавил украинскую охранно-страховую компанию, ситуация уже по задолженностям, по выплатам страховых возмещений, к сожалению, была уже критическая. И единственная задача, которая оставилась акционерами передо мной, как перед новым руководителем компании, заключалась именно в том, чтобы ситуацию выровнять, э, обеспечить полное выполнение компании своих обязательств по выплатам страховых возмещений и э, дать компании возможность работать в спокойном режиме, в обычном, нормальном, спокойном режиме. За предыдущий год, 2015 год, было предпринято очень много мероприятий, направленных на решение этой задачи. Мы пересмотрели, значительно пересмотрели структуру расходов компании, мы пересмотрели структуру портфеля страховой компании, то есть те направления, по которым работала компания в 2014 году и которые обеспечивали поступление страховых платежей. Несмотря на Значительное падение объемов страховых премий в 2015 году компания сохранила уровень выплат страховых возмещений. Если в 2014 году украинская охранная страховая компания выплатила возмещение на сумму порядка 24 миллионов гривен, то в 2015 году выплаты составили около 25 миллионов гривен. В прошлом году мы осуществили выплаты порядка 2,5 тысяч, тысячам клиентов. В среднем в месяц компания выплачивала около 2 миллионов. Но, к сожалению, по объективным и субъективным причинам в течение этого времени компания не смогла глобально и кардинально решить вопрос по задолженностям по выплатам страховых возмещений и непосредственно в плотном содействии, в плотном сотрудничестве с НАСКом Финпослуг компания действительно обратилась с, и своего рода с предложением с, с наработанным планом действий по совместному выводу компании из этой кризисной ситуации. И я как руководитель компании, и акционеры мы очень четко понимаем, что компания обязана выполнить, обязана рассчитаться по всем своим долгам, особенно принимая во внимание то, что фактически 100% задолженности компании это выплаты по обязательному страхованию гражданской ответственности. Это социально важный на сегодняшний день вид страхования, и мы не можем допустить того, чтобы потерпевшие в ДТП вообще остались без причитающихся им страховых возмещений. Благодаря, как я уже заметил, благодаря тесному и плодотворному сотрудничеству с представителями НАСКОМ Финпослуг, мы сейчас разрабатываем план мероприятий, которые позволят компании выйти из сложившейся ситуации. Мы фактически в ежедневном режиме обсуждаем структуру доходов, структуру расходов, структуру отчетности и контроля. И мы твердо убеждены и твердо уверены в том, что компания выполнит эту непростую задачу, мы выполним все обязательства перед клиентами, и компания продолжит свою 20-летнюю историю. В этом году компания исполняется 20 лет 1 марта. И я твердо убежден в том, что компания продолжит свою работу. Спасибо. Дякую вам, коллеги. Может быть, есть вопросы или уточнения у кого-то из присутствующих в зале? Да, пожалуйста, представляйтесь и адресуйте вопросы чуть Виталий, Унян. скажите, будь ласка, что послужило причиной такому таких экзотических и какие конкретные шляхи уже вы напрацювали, чтобы выйти из этой ситуации? В 2014 году основным видом деятельности компании являлась работа по, как я говорил, по обязательному страхованию гражданской ответственности. Было заключено порядка 195 тысяч договоров страхования. Украинская охранная страховая компания была одним из лидеров на этом сегменте страхования. Но, к сожалению, некоторые, некоторые действия или, возможно, бездействия не позволили формировать достаточные, финансовые резервы для дальнейших выплат страховых возмещений. И получилось так, что произошло накопление задолженности, которое фактически весь еще 2015 год. Мы получали новые убытки, но в силу многих причин компания не располагала достаточными финансами для того, чтобы выполнять своевременно свои обязательства. Что было сделано и что делается на сегодняшний день? Как я уже говорил, мы пересмотрели структуру формирования страхового портфеля. Компания на сегодняшний день сосредоточилась на имущественных видах страхования, на личных видах страхования. Мы стараемся работать по тем направлениям, которые позволят нам обеспечить достаточные финансовые средства для того, чтобы рассчитываться по долгам прошлых периодов. Для примера могу отметить, что если в 2014 году доля так называемых моторных рисков, то бишь обязательное страхование гражданской ответственности и страхование КАСКО в портфеле занимало 70%, то по результатам 2015 года она была уменьшена до 26%. Это основные мероприятия, которые мы сейчас внедряем. Дякую. Чи есть еще вопросы? Там, бачу, представляйтесь. Виктория Руденко финансовый клуб. Скажите, пожалуйста, а финансовые инвестиции акционеров плануются на этот рік? Чи, может быть, в том году, там на 16-й На 17-й год. Как я, уже, как я уже говорил, акционеры очень четко понимают и очень четко осознают и глубину проблем, и то, что эту задачу необходимо решать. На, на конец марта планируется проведение общего собрания акционеров компании, и одним из вопросов в повестке дня будет стоять увеличение уставного фонда то есть привлечение инвестиций в украинскую охранно-страховую компанию. Сейчас в ежедневном рабочем режиме с акционерами компании мы решаем и обсуждаем вопрос. Акционер, несмотря на то, что он сейчас тоже там проходит некий период реорганизации, некий период своих внутренних изменений, тем не менее акционер готов решать вопрос о дополнительных инвестициях. О суммах, о видах этих инвестиций я сейчас, наверное, не готов конкретно сказать. Это решение будет принято уже окончательно на общем собрании. Но такой, такой вопрос обсуждается. Спасибо. Есть еще вопросы? Точно, Марина Батрак, я как раз отношусь к потребителям страховых услуг. Я хотела бы просить вас, чтобы вы уточнили, где смогут потребители узнать информацию о порядке выплат, где конкретно они смогут это получить. Спасибо. Если можно, ответ будет состоять из наверное, двух комментариев. Мы обсуждали этот вопрос. Каждый потребитель, каждый клиент, каждый способ. Поживач должен понимать хотя бы приблизительные сроки, когда произойдет выплата страхового возмещения. Поэтому одной из задач, которые мы должны реализовать в ходе выполнения плана, это нормальное надлежащее информирование о порядке, может быть, очереди и так далее для каждого человека. То есть я Вижу это таким образом, что компания должна будет размещать какую-то информацию у себя на сайте, должна быть обеспечена линия колл-центра. Вот. И в общих цифрах и в общем движении мы будем информировать со своей стороны тоже, поскольку контроль планируется осуществлять на ежемесячной основе по этим моментам всем. Со своей стороны хочу добавить, что мы совместно, в том числе в плане мероприятия действительно, мы обсуждаем вопросы контроля со стороны нас Конфинпослуг над реализацией плана финансового оздоровления и, безусловно, вопрос информирования о ходе этого плана финансового оздоровления, который будет включать в себя, я думаю, что он будет включать в себя и темпы погашения кредиторской задолженности и возможные какие-то мероприятия, направленные на, возможно, какие-то корректировки. Для этого мы будем использовать, безусловно, и сайт компании. Со своей стороны, я уверен, финпослуг будет предоставлять там, свои информационные площадки. То есть мы, я как руководитель компании, безусловно, заинтересован в том, чтобы вся эта информация была открытой, прозрачной и максимально доступной. Ща Да, уточнение. Вы сказали, что у акционера происходит реорганизация у, самого, у самой структуры. Кто является собственником компании? Тогда можно уточнить. И сколько долг перед потерпевшими сейчас по состоянию там наконец 2015 -го года? Сто процентов акций компании принадлежит ну, на сегодняшний день все еще формально принадлежит uh, державная служба охраны, uh, которая является структурным подразделением министерства внутренних дел. Uh, как вам известно, с 7 ноября вступил в, закон, в силу закон о национальной полиции. Соответственно, все подразделения uh, министерства внутренних дел uh, реорганизовываются и переходят uh, в статус uh, подразделения национальной полиции. Этот переходной период, который начался в ноябре и ну, фактически для управления полицией охраны, скажем так, Получил свое логичное подтверждение 25 декабря постановлением Кабинета министров, которое регулировало реорганизацию именно этого подразделения. Сейчас мы в стадии фактически там переоформление акций с Державной службы охраны на управление полицией охраны. Можно сказать, что период реорганизации у акционера уже тоже закончился, и поэтому мы с ними выходим точно так же в нормальный рабочий режим. Что касается кредиторской задолженности, на сегодняшний день она оценивается порядка 15 миллионов гривен. И, собственно, после комплексной и всесторонней проверки со стороны нас, конфинпослуг, о которой говорил Денис Анатольевич, цифра, окончательная цифра, она будет зафиксирована в соответствующем документе, и она будет являться скажем, основополагающей при составлении плана финансового оздоровления. Спасибо, коллеги. Есть, возможно, еще вопросы? Да, пожалуйста. Добрый день, меня зовут Игорь Сахар. Я вот придя на конференцию, был приятно удивлен, да? Государство и бизнес поворачиваются друг другу лицом. Сколько я знал, всегда комиссия и надзорные органы всегда были, если скажем так, некарательными, но же никогда друзьями не были, да? Денис, у меня к вам вопрос: сколько еще компаний вот комиссия намерена спасти? Это первый прецедент с УОСКом, или были раньше случаи, или какие у вас, ваши дальнейшие планы в этом направлении? Спасибо. Спасибо за вопрос. Вопрос спасения компании, он очень важен, как я уже говорил, и он не будет проявляться только в планах финансового оздоровления. Фактически работа в этом направлении была начата еще в прошлом году весной, то есть мы там пересмотрели подходы с работой, по работе с жалобами граждан, мы изменили внутри у нас процедуры, там упростили их, сделали максимально короткими. И уже буквально с марта прошлого года я начал проводить встречи с руководителями компаний, в которых есть определенные проблемы. Мы обсуждали пути выхода, и в принципе в 2015 году путем рекомендаций, путем советов, обсуждения выхода там, из каких-то сложных ситуаций, мы его прошли более-менее нормально, за исключением там, нескольких компаний. В дальнейшем мы должны прийти к тому, что система оздоровления это будет не захит вплыву, как мы сейчас понимаем. Это будет планомерная работа каждодневная комиссия. И мы придем к тому, что либо компания будет оздоравливаться и работать нормально, либо же она будет переходить на путь выхода из рынка. Вот, путем банкротства либо других каких-то процедур сейчас соответствующие изменения мы готовим прорабатываем это очень такая тяжелая процедура вот, вот в, в таком направлении собираемся работать если можно я бы еще хотел со стороны <кх> страховщика да страховой компании добавить короткую ремарку что э -э в данном случае мы искренне благодарны за такую конструктивную позицию и конструктивный подход, конструктивный диалог со стороны нас, Конфинпослуг, потому что действительно, наверное, это первый прецедент, когда компания, во-первых, открыто говорит о своих сложностях, трудностях и проблемах, и в то же время комиссия открыто говорит о том, что она готова сделать все, приложить максимум усилий для того, чтобы эти сложности и трудности были разрешены, и в то же время компания продолжила э, свою дальнейшую работу. Э, ну, может быть, там, возможно, когда-то э, логичным решением нас, было там приостановка лицензии, э, какие-то, возможно, другие жесткие меры, но здесь мы нашли понимание со стороны комиссии в том, что остановка лицензий, безусловно, не решала бы проблему основную. Компания не смогла бы рассчитаться по своим долгам. И тут, еще раз повторюсь, мы действительно искренне благодарны комиссии за такой конструктивный подход к сотрудничеству. Спасибо. Регина Датюк, Моторное бюро скажите пожалуйста а рассматривается ли вариант приватизации или частичной приватизации компании то есть возможно ли что на общем собрании в составе акционеров появятся частные лица кроме государств? да такой вариант тоже рассматривается то есть для для решения глобальной задачи которая стоит перед компанией на сегодняшний день в том числе рассматривается и такой вариант. И он сейчас обсуждается с акционерами в рабочем режиме, что наиболее будет оптимальным для компании, то ли это будет дополнительная инвестиция со стороны нынешних акционеров, то ли это будет вхождение в капитал компании внешнего или там, другого акционера. Такой вариант рассматривается, и, как я уже говорил, решение будет наверное, принято окончательно на общем собрании конец марта, начало апреля. Коли чи є ще питання? Якщо питань та уточнень більше немає, дякую Денису, дякую Сергію. На цьому ми завершимо прес-конференцію. Успіхів вам.